Так, всем привет! С вами доктор народной медицины. У меня последнее время спрашивают, как лечить кашель. Или чем лечить кашель. Ну давайте обратим внимание. Есть народные средства, есть, как говорится, современная медицина. Ну начнем с этого. Можно, ладно, протираться этими, чтобы, во-первых, кашля не было, салфетками. Дезинфицировать себя можно побрызгать. Ладно, подходим к более таким, которые не рекомендуются. Вот это вот я рекомендовал бы. Это, значит, называется Silver Hydrosol. Это, значит, серебро разведенное. Его можно, почему-то, интересно, 7 раз надо брызгать его. Тоже какое-то все. Очень надо быть точным в медицине, потому что, например, можно перебрать и, как говорится, поплохеть может. Значит, серебро можно покупать так. Я, например, беру, развожу его в этот, у меня специальный аппарат, но это уже другая тема. Вам, наверное, не надо будет. Я думаю, что если вы просто вылечите от кашля, если вы постоянно хотите иммунную систему поддерживать, серебро помогает. Хорошо, давайте вернемся к тому, что какой кашель. Есть разный кашель. Есть сухой кашель, есть мокрый кашель, есть кашель от простуды. Поэтому каждый кашель лечится по-разному. Но начнем с такого basic. Это, как сказать, с кашля, например, такого как... сейчас это сухой кашель, самый актуальный. То вот у меня есть ингредиент, это... значит, хрен на водке или на спирту. Вот это вот очень как бы эффективная, но опасная. Поэтому 1 чайная ложка, только 1 чайная ложка, прополоскать горло и можно выплюнуть его. Потом, если это кашель такой, что идет от желудка или он там как бы внутри, сырой кашель, вот это вот корни одуванчика, которые тоже настаиваются на спирту, и добавляется ложка меда туда, натурального меда. Хорошо, другой это лук, который можно натереть на терку и дышать этим, вот этим соком лука. Так же само вот этот вот перец у нас есть, который можно тоже настаивать на спирту, и он будет ядреный, и полоскать горло. Потом, если у вас такой как бы слизистый кашель, это когда, значит, он откашливается мокрым. Самое будет лучшее, что для этого кашля, это goat milk. Это козье молоко. Если нет, то можно взять простое молоко. Жир, если у вас есть рыбий жир, потом козий жир, очень помогает, но некоторые как бы запах не переносят козьего жира, поэтому можно просто масло ложить. Но козий жир, конечно, в 4 раза более имеет эффект, быстрее это все уходит. Если или простое масло ложите в молоко, разогреваете, берете стакан молока, значит, разогрели в микровее до кипения или подогрели в кастрюльке его до кипения. И потом вы, получается, это ложите ложку, чайную ложку этого масла. При этом можно положить 2 ложки меда. Где у нас мед? Сейчас мы достанем мед, чтобы понятно было. Ну, в принципе, ладно, переходим к, можно сказать, к такой самой лучшей процедуры, которая и от сухого, и от мокрого кашля помогает от любого вида кашля. Это ингаляция. Да? Ингаляция. В общем, делать можно на картошке. Если вы сварили картошку, достали картошку, и у вас осталась вода, то вы, значит, это самое, вытащили картошку, и на этой воде вы также само можете дышать. А почему на картошке? Если вы замечали, что картошка собирает такой маленький слой, вода сама, она этого крахмала, и когда это попадает вам в легкие, то вот эту бактерию, ну, в легкие, в ваши
горло, она собирает эту бактерию на себя. И потом вы просто на следующий день отчихались, откашлялись, и оно вышло. Потом так же само у нас есть уксус. Вот, включаете воду, доводите ее до кипения. Ну, если как бы кто-то может терпеть этот самый, скажем, горячую воду, горячий пар, можете и оставлять эту на этом. Если нет, то вы выключаете воду, когда она закипела, при этом добавляете уксуса сюда, ну, в зависимости от вашей воды. Если на литр воды, то вы где-то можете 50 грамм уксуса. И при этом здесь вы берете и засыпаете немножко по чайной ложке соды. И вот когда пошел этот пар, здесь evaporation, и вы это вдыхаете. И таким образом вы избавляетесь от кашля. То есть, я думаю, что из этих ингредиентов вам как бы, ну, понятно. А также здесь есть натуральное вино. Обратите внимание, что такое натуральное. Это 100%. Оно оставляет на себе осадок. Поэтому, когда вы берете фильтрованное или с приправами, оно не натуральное. Тоже по чайной ложке каждое утро на голодный желудок. И все. Если есть еще какие-то комментарии или вопросы, пишите. Я думаю, что мы в течение недели все избавимся от кашля. Всем пока.